Этот автомобиль э, нам подарили э, в городе Черкасах. Эта группа входит в группу «Патриот» и вместе с нами э, занимается обменом военнопленных, освобождением военнопленных. Э, будучи с нами на, на некоторых обменах на линии фронта, они поняли, что у нас существует определенная проблема в транспорте. Потому что иногда у нас не получается э, очень ну, как бы быстро добраться до места, э, взять как можно больше людей, тех, которых нам могли бы отдавать. То есть они приняли решение сделать нам этот подарок. Первое его преимущество, естественно, это посадочные места. Вот. Э, второе преимущество все-таки все как бы объем двигателя, все-таки, что это дизельный автомобиль. Это как раз-таки те требования, которые нужно сейчас для тех дорог, которые здесь у нас в зоне АТО. Перспективы обмена пленными в ближайшее время намечаются какие-либо обмены, либо освобождения? Однозначно, однозначно. Группа Патриот работает над этим вопросом, и если мы не, не меняем, обмениваем или не забираем людей большими, там, скажем, группами людей, то как минимум по несколько человек у нас э, всегда получается освобождать. А сейчас мы, мы ведем э, переговоры по трем направлениям: по Луганску, по Донецку, и по Горловке. Вот. Перспективы. Не буду забегать вперед, но я думаю, что, что все у нас сложится в ну, ближайшую на этой неделе, сможем ли мы забрать или нет. Вот, мы планируем, что это будет и на этой неделе, и я думаю, что это будет и на следующей неделе в том числе. То есть, что, что же касаемо всех наших военнопленных, которые находятся сейчас а, в плену что работа ведется, координация между ведомствами государства и волонтерскими организациями наконец-то начинает работать. То есть мы начинаем координировать свои действия. Я думаю, это поможет ускорить процесс обмена.